Всем привет, ребята! Вы на канале Артур 111. Сегодня я вам покажу, кто не знает, я покажу, как делать камин. По моему способу. Делается он довольно-то легко. Он делается очень легко. Запоминайте. Сначала мы берем кремень Нижнего мира. Ставим его под вот так вот, как показано у меня. Вот так вот ставим. Теперь берем камень, любой блок, но не древесина, потому что она загорится. Ставим вот так вот здесь, вот так вот, и здесь вот так вот заворачиваем. Для красоты вы можете вставить туда что хотите. Я, к примеру, вот так вот сделаю. Теперь вы должны вот так вот это все дело закрыть. Если, конечно, вы... Вот тут, такая вот стена. Вы в уголке в доме сделаете, то вы должны вот отсюда вот поджечь. Но у меня тут не стена, поэтому я подожгу отсюда. Так. Это мы сделаем. И вот так вот мы закрываем вот это. Делаем тут то же самое. Теперь мы поджигаем вот здесь вот. И у нас получается вот такой вот камин. Как по мне, нормальный, да? Нормальный камин, как по мне. Даже залазить на него можно. Круто, да? Главное, вы сюда даже не упадете, как бы вы ни старались. Или можно просто хоп-хоп-хоп-хоп. И вот сюда вот спрыгнуть. Хотя, ребят, знаете, что я придумал? Раз у нас такая лесенка тут, давайте вот здесь вот сделаем. Сейчас кое-как. Я вам уже показал, можете уже переключать видео. Но советую посмотреть, если что. Если хотите, можете посмотреть. Берем ведро лавы. И заполняем вот это вот все. И здесь, конечно, соответственно, то же самое. Так. Вот так вот. И... Ой. Сейчас. У меня постоянно тут рекламы идут. Так, сейчас. Сейчас. Давай. Вот. Мы тут сделаем. Все вот так вот залили лавой. И теперь, знаете... Так, теперь мы переключаем, то есть на выживание. Теперь мы в выживании. В принципе, вот эта лава нам не нужна. Можем ее туда выкинуть. Кстати. Да, точно. И давайте сейчас попаркурим так. Хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп. И бах! Упали. Да, нет, я не успела. Ух ты! А где я вот родился? Нет. Сейчас посмотрим. Я уже забыла, где. Где-то вот там. Да, вот там вот где-то. Вот он наш. Или нет? Нет, это не тот. Вот наш. Суть вы поняли. Нет, это не наш. Блин, вот наш. Постоянно забываю, где. Надо будет себе вот тут прописать. Ребята, если вы знаете какие-нибудь там... как это называется? Нет. Как вы
если вы знаете какие-нибудь, как это называется, команды, ну, если, например, прописать себе spawn point или еще что-нибудь там, вот, например, дождь сменить, пишите внизу в комментариях, если вы знаете. Или вы можете в любом видео посмотреть другом, кто показывает, как это смотреть, ну, как писать команды. Вы можете посмотреть можете это видео, ну, не на моем, конечно, канале. Вы можете посмотреть это видео и написать мне в комментариях. Сгорел заживо. Вот это вот мне бесит, а вот. Имя неправильно. Ладно. Так, подожди. Что ж, ребята, в этой серии я вам показал, как сделать камин. Ну, он очень легкий, да? Согласитесь, что он очень легкий. Если напишите в комментариях, что мне можно еще построить. И взорвать, да. Взорвать. Я буду читать. Ну, с вами был Артур 1.1. Всем пока.